Я купил ее заради двигателя. Как обычно. Иногда, кстати, купить это, что-то для свапа лучше сразу взять машину. Ну, начнем с самого интересного экземпляра. Таврия. Леха строит Таврия у нас оператор. Все ему привет передавайте. И у нас есть Таврия на 1.5 ходовском моторе. Ну, облегчена максимально, скажем так. Ну, цифры вроде известны. 15 чем-то, да? 15.01. Да, и до... 0.8703. Ну короче, есть он 2 литра турбо стоит и его яка просто не візьма, я думаю. Так что очень интересно. Разные машины. Никто ни с кем не договаривается, будем произвольно, вот кто хочет, полетели. Але все по классике жанра. Самое интересное в этой машине это да, двигатель D15Z3. вот, Он не шитый, без чипа, без ничего. Даже, даже коллектор выпускной родной. То есть даже паука нет. такого нічого да, давай покажем все таки порядочком под капотом Ну, да. ну Знає... относительно порядок тоже ну Тут, блин достойно так що дай бог дойде час Лёха свою собере в скором времени і буде нам противник така же легка ну у, у меня що другое зовсім это ж... Ну, ти ж начнеш я думаю леха почнеш там може даже сатма. А потім вже понаростає. Так має, я думаю, не смислу. Ну, один не 5 минутов. За це зараз глянемо, як вона. На зімній резині. <рес> я думаю, да. Зацеп, да. До речі, всі, всі гонщики, всі на резині, на якій просто звичайні, ніхто не викупався, там слики не ставить. Реальні показники Похоже? будуть ну, звичайні. Без... Ти ж покупав її готову машину, так? Да? Так. Да. Розкажи немножко, цікаво а... просто. За этой машиной я сидел еще с нового года. У меня есть друг, тоже ездит на Honda Tavri, хотели мне строить Honda Tavri. Вот, я сидел за этой машиной. Покупать отдельно свап, то есть двигатель и коробку, это рискованно. Да, ну и бабок оно стоит нормально. Вот, и я решил купить эту Tavri. Я написал человеку в TikTok. Я видел у него видео, там, где он говорит, что будет ее продавать. Я ему написал, приехал, и при забрал. Ее. Олег, привет тебе. Ну, ты скажи, что ты тоже ее продаешь? Да, она сейчас в продаже. По причине своей. Поэтому от Аврия достойно в любом случае. Очень все аккуратно. Практически все там подошло именно в идеал. Только вот видишь, брызовики. Брызовики вываривали. Потому что, я так понимаю, заниженная. Прикольно. Сзади все стандартное, я смотрю. Сзади вазовский барабан. Угу. Ну, я скажу, я ездил на барабанах, ну, на переднеприводном автомобиле с задними барабанами. Проблем нет. Главное, что впереди хорошие тормоза были. Да, вот. хотя, хотя везде дисковое хуже бы не было, конечно, вот такого лучше, но... Конечно. Ну, что здесь все по... простому да, да, уже... да торпеда люксовая, Салу. приборка Honda. Облегчать не надо, и так легко, да? Да, Преимущество Таври еще тут. Да, там у нас поселился аккумулятор и нас. Ну, все правильно, так и должно. Опа, же... розовая сумочка. Да, с сегодня воднявый. Да. Этот, тройка. Помнишь? У него... Водина тройка? Технические сходы в него были, да, вечно. Стало времени тройка, она поменяла турбину, еще, честно, до конца не настроена. Я с ним только что пообщался. И, Поэтому, тем не менее, он, тем не менее, он, он готов с тобой заехать, это уже хорошо. А кто махне? Попросил. А кто махне? Попроси Саню. Санем. Да у тебя вечно какая-то чисто техническая шутка такая, да? Это... что-то еще сейчас, да? Вану... на просто, я реалист. Но тут серьезный подход, давай заснимем. Ну да, он линию рисует. Потому что финиш все равно будет плюс-минус. ну давай. не знаю время сколько есть эта машина и твоя вот сейчас если получится да. мы замерим хотя бы будем понимать а тебе я предлагаю подожди все или нет вот ну? вообще раз давай контроль контрольные все контрольные да. все давай прям поменяемся полосами да туда не налево ну да крути, живу лед уезжает уезжает. слушай, ну ты... Стабильно и хорошо. У да. утеров сопли прям вообще. А ну так сопли, если еще полунастройка. Так это вообще не настроенный, нет, да, нет, что нет, самое нет. интересное. Ну вот пришла жара, все, калибры ну, ну сейчас жарко, она должна больше дуть, она сейчас на 0,2 меньше дует. а мы... На 0,2 сколько вообще? Где-то 1,1 сейчас. <соединяем> <соединяем> так, ну, внимание, ну, углов ничего. Я... тут Да что ты поменял? В, Покажи на видео, чтобы понятно было. турбина К04. А, так это не ТД-05, да? Нет, это К04. У тебя была <соединяем> К3, да? К3, а теперь К4 стала. Ладно, с АДН-6 турбо вроде не проблема. Но НКЖ все равно, опять я возьму. Мы сейчас поднимемся. Короче, Леха, с ним. Яс товарищам прокатлю. Сейчас э, на Ланосе едем. Кто смотрел, увидите предыдущее видео с Ланосом. Там была проблема с кулисой. Сейчас опять она вылезла. В общем-то, мы предполагаем, что это из-за подушек. В общем-то, все объясняет, почему так часто происходит это. Потому что на обычном Ланосе таких проблем не бывает. Видите, тоже я смотрю, спина не втыкает. Он Если бы ты не тормозил бы сейчас, это Витя бы где-то крыло взял. Невозможно, да. да. Невозможно а так, я уже говорил. Ну, значит, нам что, тут один шесть мотор? Я думаю, тут цел 170-180, наиболее более того, ну. на данный момент. Будет зима, будут скучные вечеры. Ты же возможно... сам прекрасно понимаешь, да. что... Смотри, заднюю часть, что под мощность, еще надо реализация захода. Да, в проблема. Можно, ты, да. можно на Тубе можно на Тубе сильнее поднять, а только я это or... <off vortex> могу испортить. Да, такой... Мы чули. У меня заднего не отъезжай уже. да, что он там так долго? да? Ага. Честно, машина дарит мне эмоции, это просто игрушка. Я каждый день на ней езжу практически. И она едет интереснее, чем стандарт. Но, на данный момент, не более того то есть полагать про какие-то там время, про какие-то лошади. Да, хотелось бы поехать там до стен и mm -hmm. замерять, чтобы уже понимать, не так вот, знаешь, как все там 300, 500, а, а, а понимать. Какой у тебя надув сейчас идет на ней? 0,9. Но я думаю, что у тебя там 200 должно быть. Ну, должно плюс, быть. Плюс-минус, да. Ну, это так, ну, это ну, грубо. Ну, слова, словом, со словом. Сказать, да. Будет первая возможность, с удовольствием поеду, замеряю. Вот такая тема, пацаны. Сейчас его ну, из другой дроекалибреем помощнее немножко, против той же самой Жигули. Поздновато. Ну, ну, нормально. Я предлагаю. Есть, Если есть, шо... ты, вот, да, да, да. Я показал. Если что перезаяс делай. У тебя старт не, не был стабильный. Еще раз, давайте. Есть это ее не лучший даже результат, да, понял? Да, я вижу. То есть, мне надо дольше выжидать, чтобы Больше скорость была, но я тогда проиграю. Ну да, я понял. Ну, правильно все это. Ну, Бодя там, если проиграл, он там бросил газ, я скажу тебе, там ехала, не помню, что там машина, какая-то он бросил газ, я увидел это просто. И в реальности там победа, но опять же в районе там пол корпуса крыла, вот такое что-то, понял? Это прикольно. Это мне, мне нравится, когда такие заезды идут, потому что да, да. это равные машины, нет такого, что она уезжает и, и уже ничего не сделаешь. Типа, Тут уже интересно получается момент. Сейчас меняемся полосами. Та же самая калибра. Калибр 2, да, назовем ее так? Давай, чтобы да. понятнее понять не было. И Бодина. Троечка красная. Ну, в общем-то, машины за реальности едут этот, эту дистанцию практически равно. И тут играет роль уже. Как? Давайте. на финише сравнялись, ну там капец, вот это азарт, да, был? вот это правильно сделал, что ты третью не переключил на четвертую, -вот. вот это молодец, ну в смысле сообразил, что надо держать до конца, ну не можешь падать, начал я же почувствовал, ну падать не падать ты по потерял бы больше мощности, если бы да, ты переключил переключать. передачу, да. да и вот смотри, со старту боди чуть-чуть раньше тронулся, да, то есть в этот раз, в тот раз ты тронулся раньше, да, видишь, да, да у, вас, да, у вас на короткой дистанции практически равные машины я если, думаю, что, если равномерно стартунуть ну, то ну, есть там плюс-минус пол корпуса да, я думаю, так. Да, да, Какие полкорпуса, там меньше было. Вы когда пересекли. Не, я имею в виду, если мы равномерно стартанул. Да, меньше да, же раньше стартанул. Да не, у тебя, я смотрю, есть шанс там крыло взять. Нет, крыло, там может полкорпуса. Потому что ты в тот раз поехал раньше, ну боди бросил газ, там машина поехала встречная, все, там было понятно. ну а сейчас ты ехал, как бы, он немножко раньше поехал, там, на какую-то десятую секунду, там, ну, может, три секунды раньше, не знаю, ну, да. я так не могу сказать точно. И все, и ты там потерял это время, и все, вот тебе да. на финише, как бы, ты его не догнал, по сути, там, буквально на финише у вас разница была, ну, может, в крыло где-то, в колесо, да. я не знаю, там, тяжело сказать. Ну, ты проиграл, да, так что, можно сказать, один-два, да? Один-два ты проиграл, да. Ну, это плохо, что ты ни разу не гонял. В общем, присел я другую калибру, ребят, это Атма. Восьмиклоп, ну то есть э, обычная, обычная калибра, да? Стандартная? Да, сток да. Кстати, видите эту калибру у себя на канале недавно ремонтировал, показывал Вот это именно она сейчас и будет ехать Не показывал снаружи, я думаю, что потом Кому интересно, вот, можете увидеть, увидите на канале А ехать калибра будет вот с, с Витиной бывшей мантой ну, Вы, может быть, помните, да, что она разыгрывалась Сейчас ее выиграл человек из Запорожья вот, она приехала. Сейчас видите, кстати, сидит там три манты. Что-то снимает тоже. Так, Атурс, давай, давай. давай. А что, дисциплиня, что ли? Или буксует она? Да не, не буксует. Я по привычке плавно. Ходил. Это дисциплиня. Ну, так делать не надо. Резко бросать, понял? Ну что, они сильно уезжают. В общем, если тебе надо будет мой совет, то когда, если будешь делать еще раз старт, не придерживайся пленника. Ты только даешь газу, да, и бросаешь, и едешь. Пусть Вау. она буксует колесами. Он явно такой же, как и Витя, да? <ролевый> в очках сидел, слушайте, защита какая-то была. <laughs> у меня точков не было. В общем, у них шансы очень неравные, поэтому... Пусть один на один проедутся для себя. И он тронулся неправильно, он сцепление но придерживал. Этот, придерживал сцепление, и мы думал... надо было просто бросать его, понял? Он придерживал, он начал подгорать, поэтому... И, да, да, да. Так как он током даже не ехал. Да. Так что пусть заедет нормально, увидит свой результат, но Манта все равно быстрее, однозначно. А, блин, манты шпары, ладно, сейчас будет тоже заезд не менее интересный. Как бы мы все равно пытаемся подбирать машины, чтобы они были похожие, да, по, по, по квотеру, так скажем. Но хотя вот мы не знаем. Сейчас гольф. Да. У тебя же четвертый гольф, да, идет? Нет, второй. Это второй даже. Второй. Вот. 1.8. Блин, я честно у них, я думаю, может, посвежее. Второй гольф это какие 90-е, да? 91. 91. 91. Ну понятно, нормально. В общем, второй гольф GTI 1.8, 140 сил. Но здесь я сел в салон, как бы знаете, салона здесь в принципе нету, осталось только вибра обклеена на нем, потолка тоже нету, мне еще потом покажем, прикольно выглядит, классно такой, можно заезд будет против «Манты», но «Манта», она сам по себе едет, если помню ее время старое, в районе в высоких 16 секунд, либо из 17 секунд это «Квотер», то есть 0-100 «Манта» едет где-то в секунд 10. Вот как поедет этот Гольф, ну, меч такая, -то, что он должен быть быстрее, ну, вот, судя по его мощности и весу. Он должен где-то 9 секунд только. Ну, 9 секунд, вот. я, так, я так тоже думаю, потому что ну, вес у тебя небольшой здесь, ну и салона нету. Хорошо, посмотрим. Я заодно взял прибор, этим работает сейчас, все четко. Посмотрим. Вот так вот. Нормально. Но ты не додавил до конца на финише. Понял. Надо было додавить. Ну но что, мы замерили с тобой. Очень таки неплохо даже. 8,8. Да. Ты ну что замерил? Хорошо, а квотер ты бросил, но квотер получилось 16.32. Вот покажу сейчас. То есть было бы немножко быстрее, если бы не бросал глаз. Я покажу сейчас покажу график, чтобы понятно было. Вот, видите, в конце он бросил, у него прямая пошел на спад. Ну, там, я думаю, низкий 16 будет. То есть, в принципе, довольно-таки неплохо. Причем там, где мы с тобой тягались, да, не взял, а тут ты еще прям... И он, еще, и он бросил до финиша, он уже не газовал. получилось у него 0,108,8. Я, уже показывал на видео это. 0,108,8 это честный 0,100. А квотер хуже, хуже, чем мог бы быть, понял? 16 3 Аманта 16 5 или с вентилятором. Если бы там ехал бы еще, может быть, ты за рулем, да, возможно. Так что там новый нюанс. Мы пока покажем, давайте машинку снаружи. Гольф 2 GTI, вот такой вот. Ну дело на как называется это стиль, я честно забыл уже. Стэнс, да? Когда вот это делают колесики да? прикольно смотрится, мне нравится тоже. Ну, низкая, конечно, я не... Ну, да. по-моему, это в твоем стиле, да? Вероятно. Да, Жигули, да. У тебя Жигули, да. такая, да, да, да. А жигуля, кстати, продал уже? Да. да уже да, все, да. Уже писала, что... Ух, Ух ты. место ты... младшего брата. А это же у тебя оригинальный GTI, да? Да. Ну, там... Давай это, капот подкроем, посмотрим. Под капотом покажем. Чтобы понимали, что здесь, да, обычный атмосферник. Вот это, в принципе, я хотел показать. Обычный моторчик, атмосферный. Я думаю, его преимущество в чем? То, что если какая-то доработка заводская, да, идет на 140 сил <david> и вес. Ну, он по правильно? заводу идет, получается, 1,8. что как же троник, типа, и 16. Ну, такие моторы в обычном оставили, да? По-моему, нет. то есть, это его, получается, уникально, да? Да, я понял. Ну, вот. Такая машинка старенькая, 91-го года. Еще так нормально выглядит. Да, круглые фары. Я сейчас не обратил внимания. Теперь я понял, да, что это же старенький. Да, да, T4 тоже ну да. Все правильно. Прикольно, ну, прикольно, смотри, какой низкий. Весьма. Да? Бордюра не Ну круто, да. Хорошо. Вот наша не, не круче, не все припилилось, все ну, да, стабильно, все хорошо. Понятно, что машина ездила грязная, не чистая такая. но она но же не нет. на выставку, она же просто Надо питается. это, тут на сильную ТТ и... Давай. катался 14 тысяч оборотов. Скорость. Сильно и уехал? Немножко от полтора корпуса. Уехал от тебя. Передача. А, поле, она, она так дымит, что там еще ничего видно не полтора было. Полтора корпуса. Все. За да, часть не заезды. С Ауди не получилось сесть, ну, рядом, чтобы было 2, 2, на 2. Поэтому Бодя высаживает товарища своего и поэтому они один, ну, как бы, как положено все. Потому что этот вес, там вот эти вот сотые, может быть, десятые секунды, она все равно, что дает. Бесьма, Возможно, это на финише будет другой результат совсем, да. Ну и надо справедливости рады сказать, еще тройка сегодня самая, наверное, ну, самая быстрая из таких, ну, боевых, из корчей. В смысле? Из корчей. Ну, да, да, по любому по факту, ну, Подожди, быстрее. ну, Audi, она же тоже нестандартная. Судя mm -hmm. по ее дымности, Сейчас посмотришь, как она будет иметь. Блин, ну в всем случае, проводи можно балакать все за тройку, я уверен, что справедливости ради все зажигают. его на едет достойно. Вот. Держится, да. Ну, по мауди уехал в конце. А? Да, Ауди Как ни крути... Да, оно уезжает в конце. Так, ребята, Калибра 2 против Гольфа, но Гольф не походит. Сейчас потом узнаем, что за Гольф. Это тоже Гольф GTI. Хочешь GI 5, -й. 5 -й там? Калибр 1, да? Калибра. Против Гольфа? Да, да, этот а Гольф у нас двухлитровый, турбовый. Э -э, в него даунпайп, я не сказал, А так все сток, чисто сток. Ну, ну это же GTI. Ну да. Ну, Нормально. 230 лошадей вроде как. -нибудь. Ну Но я скажу, что эти Гольфы, они по-моему по заводу едут. А, то ли низкие 15, то ли выезжают от 15. Ну, то шансы есть... у меня пока ну, Сынки да, не дают, не потому да. что я думаю, про Братуха все-таки быстрее ехать едет, чем ты. Да, Братуха едет хорошо, а я... Нет. А, тут... а не, нормально. А -а -а. хорош. Что надо для радости, Давите. А, так, Кого-то объехать, давай, жми. мы 30. тебя, мы тебя замерили только что. Кстати, не, я может что-то прощупал, понял, что не знаю, меня... не знаю, что-то непонятно. Mm... Короче, 7, 44, 0, 100. О, да, да, ничего себе. А квотер 15, 15. А, не, ну я поехал, чую еще. Да, неплохо. Что я майже наибольший ну, да. час. Остывай им еще раз, че не? Да я уже, наверное, поехал. Ну, в тебе все в порядке, ты не, промаз... не промазал ничего. Можно грелась машина? Ну мы ехали 7,440100 только что Только Да 7.49, по-моему. 44. Ну после 120 тысяч. Рублей. Ну, наверное. Ну, квотер 15 и 15, по-моему. 15,1, да, грубо. Ну, Можешь да, все-таки да. по достине и разок еще раз, чтобы по-честному. Ай остыне смысле? трохи. А смысл? Ну Нет, должна мы, поехать. Ну уже ощущают, но, может быть тогда он так и есть. Да, ну, да, я не думаю, что Ну хорошо, все. Ну да, все, так. Спасибо хорошо. за заезд. 0, двухлитровый. Вот и 8 я обогнал был, а вот, вот литровый у него такая же история. На тратили начинает ехать хорошо и уходит. Уходит вот и все. Поэтому сейчас будем, ну, гонки, скажем, с вольфом заезд. Это так такой же, такой другой мотор, допустим? просто? Да, двухлитровый. Она ну, только позже себе? Ну, это чуть повыше. или, да? Ну, да. Чуть повыше. Там, изолента. Сразу уезжаешь, там не было смысла. Ну, по крайней мере, замерялись. Самое интересное, что под вечер она я чувствую, она сейчас зараз едет, я Не знаю, у тебя что-то что не получилось. Ну, это, потому что третий я втыкал, я же промазал третий. Ну да, 15,5 квадрат. В целом, я думаю, такие один Давай, давай еще раз можем, да? Там со старта, чи тут. Давай там со старта. Иди тоже. Давай. Второй раз, да? я понял, она перегрелась. Встань Вот тебе и контент технический, давай сюда. Тормози. Открой капот. Бля, хаму, гад, ну, что, будем... <связываем <ватяну>. <связываем> а у тебя этот трос есть хоть? Так куда ты? Не уезжай, калибра. <связываем> еще ни разу не Прихватил да. А то просто ее загонял. Mm -hmm. Обкатали, блин. И самый в конце, когда все разъехались, когда Да ничего, мы все решим, не переживай. Да капец. У меня трос есть, я за ней съезжу просто и все. Ех, там еще ж хлопцы ждут, Так, давай, немножко времени дадим, короче. И я должен отпустить сейчас. Перегрев, но по стрелке я наблюдал. Парагрива на Пусть теперь останет малышка. Вот это вот. Вот это поворот, да? Хвилюющий момент вот который... и сейчас я прям понятно скажу. Оно... Просто по температуре взагалі порядок. Я в Ты же Там... поршневую не меряешь температуру, правильно? Ну да. А ЕГТ у меня есть, но у них тоже не все. Ну да. На него... А я обычно себе на ЕГТ выставлял... Пиковый. Пиковый да. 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 Que